По долине вокруг реки Баксан шла женщина. Ее длинные рыжие волосы были собраны в высокий хвост. Шаги легки и пружинисты. Плечи оттягивал огромный рюкзак, но она будто не чувствовала этого веса. Женщина напоминала стройную, упругую серну. Сложно было догадаться, что ей под 50. Звали ее Вероника. Раньше Вероника всегда привозила семье что-нибудь из местной флоры. Шишки, сушеные цветы, травы в чай. Она собирала мелиссу и одуванчики. Взбиралась на деревья и никогда не жаловалась на длинные маршруты, натертые ноги или на то, что стирать и купаться приходится в речке. Леса и горы словно были для Вероники вторым домом. 13 лет назад, зимой, Вероника совершила свое первое восхождение на Эльбрус. Группа собралась небольшая, но разномастная. Невысокий, плотный инженер Семен, машинист Сергей, смешливые социологи Надя и Даша, домохозяйка Ира, которой поездку в горы подарил муж, и Никита Батяев, который сразу привлек внимание всех. Он был спасателем. Сергей знал Никиту, они и раньше ходили вместе в походы. За чашкой кофе у костра Вероника услышала, что Никита не раз вытаскивал людей из расщелин и лавин. Сам однажды попал в лавину, сломал челюсть, поэтому она была немного кривовата, а от нижней губы к подбородку спускался небольшой шрам. Сейчас ему было 40, но выглядел альпинист постарше. Полностью седые, но густые волосы ниже плеч он собирал в хвост. Возле глаз и на лбу пролегли заметные морщинки. Никита был угрюм, молчалив, и многие избегали смотреть ему в глаза. Один полностью голубой, другой с янтарным пятнышком у зрачка. Пронизывающий, суровый, немного хищный взгляд. Вероника его не боялась. Она чувствовала, что этот человек не зол, но было в нем что-то, чего она не встречала раньше. Молниеносная реакция, удивительная память и наблюдательность, светлая, непоколебимая преданность. Обычно Никита открывал рот, чтобы с кем-то не согласиться, и за словом в карман не лез. Говорил напрямую то, что другие лишь думали. Но в критический момент именно он оказывался рядом первым. Даже гиды прислушивались к нему. Эльбрус не покорился Веронике. На высоте 4000 метров силы оставили ее. Дышать становилось все сложнее, глаза слепались. Хотелось лечь и больше никогда не вставать. Одна из главных задач гида – вовремя заметить опасные перемены в состоянии клиента и развернуть его обратно, пока есть возможность спуститься. Но плохое самочувствие Вероники первым увидел Никита. «Ты не дойдешь до вершины. Тебе надо возвращаться». Вероника упрямо замерла на месте. «Нет, мне нужен только небольшой привал». «Привал не поможет», — возразил товарищ. «Я обещала дочке фото с вершины», — с отчаянием произнесла Вероника. «А мама в гробу ей бонусом пойдет?» — спросил Никита. «Даже если доберешься до верха, вниз сойти не сможешь. Ты умрешь, понимаешь?»
Разворачивайся, я доведу тебя в лагерь». Слова о гробе отрезвили Веронику. Она вопросительно повернулась к гидам. «Ника, Батяев совершенно прав», — сказал один из них. «Гарантии успеха нет, ты знаешь об этом. Я не могу рисковать твоей жизнью, да и другими тоже. Возвращайся, Никита тебя проведет». «Правда, Верчик, не упрямься. Зачем так над собой издеваться?» — вступила Ира. «Мы уже потеряли кучу времени, пока с тобой припирались», — раздраженно заметил Семен. «Ты всех задерживаешь». «Пыл поумерь», — осадил его Никита. «У тебя времени будет, хоть отбавляй». Семен удивленно заморгал, но за горными очками этого никто не увидел. Расстроенная Вероника подчинилась. До лагеря они спустились молча. Только Батяев периодически спрашивал о ее самочувствии. Ника отвечала односложно. Она понимала, что достигла своего предела, и это причиняло ей самую большую боль, ведь она верила, что может преодолеть все. Сойти с дистанции, пройдя ее большую часть, да еще первой, не только холод, но и стыд окрасил ее щеки в ярко-розовый цвет. Столько усилий, денег, надежд, и все зря. В лагере Веронику напоили горячим чаем, налили ей миску куриного бульона с вареным яйцом и зеленью. Поужинав, она ушла к себе в комнату и пролежала там, отвернувшись к стене, до завтрашней команды. Первым пришел Семен. Он покинул маршрут вторым, не дойдя до вершины всего ничего. Его привел второй гид. Вероника слышала, как инженер ругал гидов, Батяева, Эльбрус, альпинизм и всю систему восхождения. Но внутри было так пусто, что она ничего не ощущала. Еще Ира, Даша и Надя поняли, что их общество сейчас для нее в тягость, и на следующий день прямо с утра оделись потеплее и пошли пить кофе на террасе, где им никто не помешал бы обсудить все, что хочется. А к Веронике заглянул Никита. Она снова лежала лицом к стене. Батяев тронул ее за плечо. «Ты зря так себя казнишь», — сказал он. Вероника обернулась. Она хотела ответить: «Легко тебе говорить», но осеклась. Никита был в толстом свитере из серой пряжи, который делал его плечи еще шире. Волосы распущены, блестят и слегка вьются. Лицо загорело, он чем-то напоминал индейца. И только сейчас она заметила, как красив этот мужчина. «Я принес тебе одну вещь», — промолвил Никита и положил на тумбочку книгу в потертом переплете. Вероника взяла ее, чтобы рассмотреть получше. Анатолий Букреев и Г. Уэнстон Деволт. «Восхождение». «Это про трагедию на Эвересте в мае 96-го», — сказал Батяев. «Слышала о ней?» «Нет. Если ты хочешь ходить в горы, ты должна о ней знать». Она повертела в руке издание. От восхождения исходил сладковатый запах старой бумаги. Похоже на библиотечную. «Нет, это моя. Я не успею прочитать ее до отъезда. Не надо возвращать. Пусть будет у тебя. Чего бы ты ни хотела добиться, не забывай о том, что нет ничего дороже твоей жизни. И твоей дочери будет совершенно все равно, покорила ты вершину или нет, если ты на ней и останешься». Вероника невесело засмеялась. «Раньше мне было стыдно, что я выдохлась раньше всех. Теперь мне стыдно еще и за то, что стало стыдно».
На лице Никиты промелькнула тень улыбки. «Я не стыдить тебя пришел. Я многих вернул с того света, и еще больше вернуть не смог. Ты должна стремиться к вершине сердцем, но если ты не дойдешь до нее, тебе должно быть плевать». Он встал. Когда его ладонь повернула дверную ручку, Вероника сказала: «Хорошо». После был Мезмай, потом Чегет, где Вероника снова пересеклась с Никитой, Сережей и Дашей. Стояло лето. Ника собирала стебли травы, листики, цветы и плела из них украшения. Она принесла с собой глину и лепила бусины, которые потом обжигала на солнце и декорировала ими браслеты и ожерелья. Рассветы и закаты она встречала на камне, расчесывая свои длинные, разбавленные серебром рыжие волосы. Как-то окликнул ее знакомый голос. Никита стал еще более загорелым. Он часто ходил в одних свободных холщовых бриджах, и его стремительные выверенные движения напоминали тигринные. Вероника старалась не заглядываться на него. Она все еще была замужем. Но не смотреть на Никиту было невыносимо, и Вероника просто протянула ему ожерелье из сухих зеленых стеблей. Жизнь за жизнь. Казалось, льдинки в его разных глазах растаяли, но это был лишь всего миг. Никита галантно приложил губы к ее руке, едва коснувшись кожи Вероники перекинутыми через плечо волосами. На следующий день на их отряд напала медведица. Рано утром Вероника проснулась от крика, выглянула из палатки и едва успела пригнуться. Над головой у нее пронеслась когтистая лапа. В отряде было 3 мужчин. Сережа и Леша, схватившие кто нож, кто полено, заслоняли кричащую Дашу. Вероника читала о медведях, и от мысли, что схватка почти наверняка закончится кровью ее товарищей, к горлу подкатила тошнота. И тут раздался еще один рык, не менее свирепый, но другой. В воздухе мелькнула громадная тень, и перед медведицей выскочил снежный барс. Он-то откуда в этих краях? Барс снова издал могучий рык. Медведица встала на задние лапы. Ирбис бросился на нее и повалил на землю, вцепившись в холку. Он был крупнее и трепал ее, пока медведица не перестала сопротивляться. Только тогда выпустил, и посветлевший от пыли враг спешно сделал ноги. Казалось, люди перестали дышать. Барс повернулся к мужчинам. Вероника зажмурилась, а когда открыла глаза, животное исчезло. Даша плакала, Сергей обнимал ее, а Леша каким-то безумным взглядом смотрел куда-то в сторону. Ника проследила его взгляд и заметила Никиту. Тот тяжело дышал. «Ты где был?» — гаркнул Алексей. «Здесь», — холодно ответил Никита. «Да ну, здесь? Это в палатке? Браво, ты настоящий друг. Пока мы тут чуть ли не с голыми руками лагерь от медведя отбивали, ты трясся в палатке, как заяц? Тоже мне спасатель. Положи полено», — также невозмутимо ответил Батяев. Но ноздри у него раздулись, верный признак, что он в гневе. «Да я им тебе сейчас», — начал Леша. Но тут из 3-й палатки показались еще 2 женские головы. «Пожалуйста, хватит. Давайте не будем ссориться. Вы не ранены?» У Даши на руках порезы от когтей, а в остальном все целы. Окликнулся белый как мел Сергей. «Леха, успокойся.
Не для того мы выжили при встрече с дикими животными, чтобы сейчас друг друга перерезать. «Зачем орать на Никиту?» – тихонько спросила Даша. «Все случилось моментально. Зачем он тут, когда был Ирбис?» «Ну да, и я зачем тут, когда был Ирбис?» – сплюнул Леха. «Если встретишь опять медведя, свистни, Барсик сразу прибежит. Везде в любое время дня и ночи». «Да что за ерунда тут происходит?» Он швырнул полено и полез в свою палатку. Сергей тяжело вздохнул. «Юлька, дай аптечку, надо перевязать Дашу. Не бойся, ничего серьезного, она мелкая, ловкая, успела увернуться». «Я бы со страху умерла на месте», — вытерла слезы Юля. «Вот и выходи в горах под кустик». «Давайте уберемся здесь и поищем другое место, поудачнее», — предложила Юля. В критической ситуации она предпочитала конкретное, рациональное действие. Даше оказали первую помощь, собрали лагерь, Ника обняла плачущую раненую. «Больно?» «Неважно, шрамы останутся». «Ты герой», — ласково сказала Вероника. «Не каждая девушка побеждает в битве с медведем. Держи, это тебе, на удачу». И застегнула на Дашином запястье браслет с сухоцветом. «Ой, а мне такой можно? Я тоже хочу удачу», – пошутил Сергей. Когда Вероника прошла мимо Никиты, она готова была поклясться, что услышала слово «ведьма». И пусть оно звучало как комплимент, в душе у Ники остался тяжелый осадок. Весь день они шли обратно к гостинице. Сережа все время шутил, девушки улыбались, а Вероника посматривала на Никиту. Разве она не должна испытывать облегчение от того, что он мог оказаться трусом? Она вернется в семью, в конце концов уже не молода, время увлечений давно прошло. Но разве мог этот человек, не раз отмеченный за доблесть и отвагу в горах, бросить товарищей один на один с разъяренным хищником? Нет, что-то здесь не так. Он просто мог не успеть, или... Вдвоем они поотстали от компании, и Вероника преградила Ботяеву путь. Он столкнулся с ней и сделал шаг назад. «Почему я тебя не видела, когда шла драка?» «Меня никто не видел». «Но почему? Мне казалось, что ты не боишься опасностей». «Это правда. И всегда первый к ним поворачиваешься. А вот тут ты ошиблась». «Никита», — возмолилась Вероника, схватив его за руки, — «скажи мне, откуда взялся Ирбис?» Она имела в виду другое. «Скажи, неужели ты струсил?» «Я не знаю», — ответил он и вынул свои ладони из ее. «Мы отстали. Пошли. Второй раз нам может не повезти». Он направился за отрядом. Дорогие мои слушатели, снежный барс – это хищник, занесенный в Красную книгу. Он проживает только в холодном климате. Ирбис занесен в Красную книгу и отмечает сегодня свой день. 23 октября. Международный день снежного барса. Размышляя над тем, что главного и важного есть в жизни, хочется сказать, что природа, животный мир, экология – это самое важное для человека. Ведь много ли радости мы получаем, живя в каменных джунглях наших больших городов? К чему мы стремимся, когда остаемся наедине со своими мыслями и чувствами? Нам хочется обратиться к истокам, обновить себя, соприкасаясь с нетронутой природой, получить энергию мироздания, энергию Земли, отбросив всю мишуру навязанных человеку ценностей. Давайте беречь природу, как можем, всеми силами и со всем
рвением. И если меня услышат охотники, то всех денег мира вы никогда не заработаете. Во всяком случае, на шкуре краснокнижных животных. Пусть они живут и размножаются. Вам воздастся, если вы отведете свое ружье в сторону и займетесь фотоохотой, как добрый кот Матроскин. Поставьте лайк этому видео, подпишитесь на канал и поставьте колокольчик, чтобы всегда знать о выходе новой сказки. А еще жду вас в Телеграме. А наша история продолжается. Прошли годы. И вот теперь Вероника снова шла по одной из долин Чегета, хорошо знакомой многим людям, мирной и солнечной. Раз в несколько лет она выбиралась в горы одна, с палаткой, провизией и глиной. Вероника выбирала уединенное место и жила там несколько дней. Здесь она могла подумать и оплакать утерянное. Ноги в сандалиях щекотала трава. Вероника взобралась на холм и увидела в своей излюбленной точке чью-то палатку. Она замерла от неожиданности, раздумывая, как быть. Похоже, придется искать другое место. С другой стороны, обитатель палатки может оказаться тем собеседником, которого ей не хватало после разрыва с мужем, отъезда из дома повзрослевшей дочери и надвигающейся старости, которую ей не суждено провести с человеком, связь с которым она утратила. Вероника спустилась к палатке. «Кто-нибудь дома? Здравствуйте!» – окликнула она. Ткань зашевелилась, и наружу высунулась седая голова. Первое, что заметила Ника – карие пятнышко на голубой радужке. «Никита?» Он прищурился, разглядывая незваную гостью. «Ты пришла за компонентами своих зелий?» – улыбнулся Батяев. Солнце садилось. Никита и Вероника устроились на холме и провожали оранжевый шар за вершиной. «Ты совсем не изменилась», — говорил он, глядя на Нику. «Врать ты не умеешь». «Да, поэтому обычно говорю прямо». Она пристально посмотрела на Никиту. «Раньше я не замечала у тебя чувства юмора. Просто я в своей стихии. И я решил не возвращаться из гор. Мое место здесь. Я принял это совсем недавно, хоть и всегда любил их всем сердцем. Ты что, до сих пор не женился? Я альпинист? Разве одно другому мешает?» Никита взял ее руку в свою и погладил ее большими пальцами. «Ты была на Эльбрусе. Ты встречалась с хищниками лицом к лицу. Ты читала книгу Букреева. Разве я могу заставить кого-то ждать меня, не зная, вернусь ли я? Бинтовать мне обмороженные руки, знать, что меня не стало, и не иметь возможности даже похоронить?» Вероника спросила: «А ты не думал, что человек может быть на это согласен, лишь бы провести с тобой то время, что отпущено вам двоим?» Никита снова коснулся губами ее руки. «Может быть, я ошибался, но я рад, что в день, когда я прощаюсь с жизнью на земле, рядом со мной именно ты, ведьма. Ты ведь знала, где меня искать». Вместо ответа Вероника потянулась к его губам. Солнце почти село, небо стало таким синим, каким бывает только в этих местах с их пьянящей свободой. Когда они оторвались друг от друга, Вероника задала вопрос, который не давал ей покоя больше 10 лет. «Скажи мне, откуда все-таки взялся Ирбис?» Вместо ответа Никита отошел на несколько шагов. Черты его лица стали меняться,
Тело вытянулось, обросло шерстью и мышцами, покрылось пятнами. Вместо 2 ног стало 4, возраста не стало. Перед Вероникой стоял снежный барс с гетерохромными глазами.